уже давно стерло все. Тем более разметку по старой провели новую, непонятно. Было хорошо, но теперь вообще непонятно. Езжу теперь по старой памяти. Вот так, в дорогу пополам делю умысленно. И... Но не все, правда, понимают, не все. Немножко левее на встречку вылезли, к сожалению. Я просто привык уже, помню, что вот примерно так вот. Ну, конечно, я не знаю, почему так они сделали, что они новая полоса хуже видна, чем старая, вот это я не знаю. Неудобно, очень неудобно. Разметка ужасная, тут это правда, особенно в дождливую погоду тут ничего не видно, я с вами согласна. Ориентируешься, ты едешь, если тебе навстречу едет, тут кто уступит дорогу, потому что разметка одна, тут еще рядом вторая, ничего не видно. Мне кажется, мы играем водителей в змейку. Повезет, не повезет.